Нині Іван Донець працює на громадських засадах помічником депутата міської ради, регіонала Артема Стаха. Артема Стаха, коли був, був я депутатом, і він був депутатом, я побачив, що він непоганий депутат. Він молодий. Надо багато чого підказувати розказувати. Я йому. Так, можно сказать, немножко говорил, что надо делать. Вот. Подучивал, своего опыта. Вот. И когда я не прошел депутатом, так я подошел и говорю, Артем, ты знаешь, у меня много запитов поделанных было. Я сдал и на прокуратуру, и на СБУ, и на милицию. И ответы мне никто же не отдал. Ни ответов не приветал. А до меня сейчас люди идут, жалуются. Иван Михайлович, как нам быть? Что нам быть? Так я ему говорю, Артем, возьми меня помочь. Во-первых, буду от твоего имени делать запятые депутатские. Вот. Я подписывать помощник депутата. Это иметь право помощник депутата по поручению депутата делать запятые.